Вот хочу показать норвежский камин. Находится вот в доме, по-моему, 1930 года постройки. Вот такой камин. В общем, собственно, что он себя представляет. Сейчас покажу. Размер у него, примерно, наверное, метр ширина, 1200 миллиметров, 1,20 м высота и глубина 600 миллиметров, больше, чем полметра примерно. Вот здесь что мы видим? Начнем снизу. Это камера. Туда, я не знаю даже, что туда попадает. Проходит здесь воздух. Вот приемная камера для сгоревшего дерева. Сейчас подсвечу, чтобы было лучше видно. Вот металлическая пластина внизу. Под ней вот пустая камера. Я не знаю, для чего она. Возможно, чтобы какая-то тяга была. Вот. Сама дверца имеет такой механизм. То есть тут как раз отъехала для подсоса воздуха. И вот оно полностью закрывается. Назначение этой камеры — это собирать сгоревший продукт горения. Это уже чем топить вы будете. Я, допустим, топлю березой. Что есть под рукой. Вот сама камера горения. Вот здесь вот такие шторки. Вот так вот они выглядят. Облицовка идет как огнеупорный кирпич сам по себе. Вот очень интересная ручка. Это когда ее вращаешь, крутится механизм. То есть назад, вперед. Очень удобно, когда идет сам нагрев. И перемешать продукты горения. Дрова, вот тут как такая шестереночка у нас. Вот мы ставим обратно. Вот зубчатая такая передача. И вот непосредственно сюда загружаются дрова. Вот, к примеру, я срез березовый использую. Что было под рукой, то использую. Вот такие поленья загружаются. Внутрь ставятся, поджигается. Так, что у нас еще? Ставим заслоночки на место. Вот они вот так ездят. Вот у нас третья камера. Тут тоже регулировочный механизм имеется. Я обычно закрываю, я не знаю для чего. Это может быть дополнительный подсос воздуха. Кто знает, пусть объяснит. Вот я не вдавался в подробности. Работает и хорошо. Также градуировка идет. Вот от 0 получается 1, 2 и 3, 4, по-моему, до 6, да, от 0 до 6. Как вот и на нижней камере, только тут, да, тоже от 0 до 6. Вот насколько мы заслонку открываем, настолько и получается. Вот. Тут у нас есть вот такая пластина. Внутри, сейчас подсвечу, чтобы было виднее, как это все устроено. Тут тоже металлическая сама камера внутри всего этого находится. И здесь у нас огнеупорным камнем она обложена. Тоже работает эта заслонка в двух положениях. Там кронштейны, можно ее
вертикально установить, а можно ее установить в горизонтальном направлении. Вот сейчас она так в полувертикальном стоит. Дальше уже идет сам дымоход и жалюзийная решетка. Вот с такой регулировкой. Закрыл, приоткрыл или совсем открыл. Ну, когда мне надо максимум выдать тепла, я открываю ее на всю. Когда надо, чтобы тепло перешло конкретно в воздуховод, ну, грубо или как ее назвать, я даже не знаю. Тогда я, конечно, прикрываю, и вся теплоотдача идет в стенку и прогревает непосредственно уже заднюю часть данного камина. Вот, чтобы было видно, покажу сейчас, как это все устроено. Внизу еще один камин находится. И на третий этаж вот поднимается дымоход. А далее идет уже он непосредственно на крышу. Сейчас включу свет. Вот выглядит все это вот так. Вот сейчас топить не буду, затоплю чуть попозже. Вот часть грубы, она тоже нагревается. Вот выглядит как-то все вот так вот. Погода на улице, она сравнительно сейчас тепло. Ну, позже можно будет снять. Вот у нас тут сейчас дождливая погодка. Но будет похолоднее. Будет похолоднее. Затопим обязательно. Ну, покажу его, как он работает. Ну вот так как раз для канала Александра будет какой-то материал. До свидания.